автор знаменитого «Тайного города» и «Анклавов». У нас в гостях Вадим Панов. Хаос совершенства — это слово, которое вытекает само из себя. Из хаоса вытекает совершенство, и, в принципе, наоборот. Анклавы изначально задумывались именно как сериал. То есть история, у которой есть начало, четкое начало, и история, у которой будет четкий, ярко выраженный финал. В принципе, вот все эти годы, пока писались анклавы, к этому финалу я шел. Вот сейчас финал есть, цикл завершен. Я работаю на Соколе в здании, в котором у вас живут темные. И все время об этом думаю. Как вам пришла в голову идея поселить их в это здание? Здания для штаб-квартир выбирались очень долго, очень тщательно, и одним из главных критериев, ну, скажем так, не очень серьезных критериев, было то, чтобы об этих зданиях мало кто знал. Ну, то есть, чтобы широкой публике они не были особенно известны, что там внутри находится. Вот, то есть до недавнего времени, например, здание, вот, которое расположено на Соколе, там мало кто знал, что там находится. Потому что я знал по своей, так сказать, работе, по месту своей учебы, я знал, что там есть. А для людей это было просто сталинское здание на Соколе. Вот сейчас там стало просто немножко более открыто. То же самое с башнями на проспекте Вернадского. Сейчас как бы есть игра, я знаю, вот по тайному городу. Вот. Вы ее как-нибудь курируете или нет? И если нет, то могли бы что-нибудь сделать в этом вопросе? Ну, ситуация получилась такая, что игра немножко не получилась. Вот. И, к сожалению, опять же, финал этого самого не получилось, пришелся на кризис, поэтому там возникли еще дополнительные проблемы финансовые. И сейчас, в общем-то, она находится в таком замороженном режиме, и что с ней будет дальше, честно говоря, даже представления не имею. Удивлять наших читающих людей, наших читающих граждан становится все труднее и труднее, но нам приходится, и поэтому, соответственно, все более и более интересных новинок появляется, и можно увидеть вот на стендах этой книжной ярмарки. Очень надеюсь, что в следующем году будет еще более интересно, и я снова представлю здесь какую-нибудь свою новинку.